На моей улице уже идут изменения, и перед моим домом строится новый парк. Точнее, он даже построен. Единственное, кроме того, что там цветов и лавочек, особо ничего нет. Лучше бы они, конечно, посадили бы там деревья красивые, и чтобы это был настоящий парк. Все-таки в центре нам не хватает зелени.